Готов новый комплект для охоты. Это два ножа. Первый нож у нас большой разделочный с длиной клинка 165 мм. Сталь на клинках идет нержавеющая АУЗ 10. Твердость ее 59 единиц. Сталь абсолютно не ржавеет, не требует ухода. Легко правится в домашних условиях, в походных. То есть без проблем вы в лесу заточите этот нож на керамическом усате. Рукоять стабилизированной карельской березы. Нож именно для разделки. Большой. Плетин и пятка идет из дюраля. Темлячное отверстие. И вот такой шкурничек именно для ошкуривания дичи. Здесь длина клинка идет 110 миллиметров. И рукоять также карельской березы стабилизированная. Чехлы из кожи вот такие идут в комплекте. Также, по вашему желанию, мы можем сделать чехол с